Начинается урок. Урок основы грамоты. Тема урока – общение без слов, мимика. Прежде чем начать урок, давайте улыбнемся. Брови вверх я поднимаю, очень сильно удивляюсь. А теперь глаза прищурю, брови сильно я нахмурю. Широко глаза открою, на округу погляжу. А затем нахмурю нос. На кого же я похож? Что же мы увидели? Да, это называется мимика. Сегодня на уроке мы с вами поговорим о ней. А теперь посмотрите на Майдадыра. Какое у него выражение лица? Почему он здесь сердится? А почему на этом рисунке он добрый? Следующее задание для вас. Кого же изображала обезьянка на этом мультфильме? У нее это хорошо получалось? Почему зверята не захотели с ней играть? А теперь давайте попробуем прочитать загадочное письмо. Куаныш любит сказки. Айсулу поливает цветы. Куаныш и Айсулу любят смотреть телевизор. А теперь попробуй нарисовать свое письмо. Пятое задание: проведи по линиям сверху вниз. Если тебе все понятно, то раскрась банан.